Яичницу, добавляешь креветок, специи, солишь, перчишь, и просто пальчики оближешь. Она в патчах, что ли? Это вам. Ой, как приятно. А теперь поехали ко мне. Мальчик, ты чего? Я тебе в мамы гожусь. Я все равно тебя добьюсь. Глупыш. А помнишь, ты говорила, что я тебя не добьюсь? Ага. Опять кран забыла закрыть. Говоришь. Да ты. Наебашила. Хорошо, что счетчика нет. Нет.